Всем здорово, надеюсь, вы не забыли мой голос, давно не выходил на связь, прошло уже почти полгода моего отсутствия на канале. Да, знаю, да, в край обнаглел, но на самом-то деле за все это время было не так уж и много серьезных тем для записи роликов. Не хотел лить воды вам в уши и ждал действительно интересных новостей. Наконец-таки это случилось. Сегодня Rockstar анонсировали следующее крупное обновление для GTA Online, выход которого намечен на 13 июня. Сейчас расскажу вам обо всем поподробнее, поэтому усаживайтесь поудобнее и давайте начнем. Обновление все ближе и ближе, это значит, пришло время подготовиться. Дабы не мучить себя фармом и позволить все и сразу, я приглашаю вас в свою личную группу по прокачке. Более 8000 положительных отзывов, большой ассортимент товаров как на ПК, так и на консоли по сниженным ценам, любое количество денег, уровень, скиллы, репутация автоклуба и многое другое, регулярные акции и бонусы постоянным клиентам. Один совет: при заказе рекомендую использовать мобильную версию ВКонтакте, ибо только через нее отображается весь список товаров. Через компьютер, к сожалению, многого не видно из-за ограничений самого ВК. Все ссылки само собой в описании, переходи и заказывай лучшую прокачку в Рунете. 13 июня для GTA Online выйдет новое обновление под названием «Наемники Сан-Андреаса». Вкратце, Merryweather совсем обнаглели, лезут туда, куда им не стоит. Нам, как вы понимаете, придется во всем разобраться и утихомирить этих ребят. Бывший военный Чарли Рид собирает команду опытных пилотов и наемников под названием «Ангелы Лос-Сантоса» для выполнения самых разных заданий: нападения на укрепленные базы, кража засекреченной информации с серверных ферм и сбрасывание взрывчатки на особо важные цели по всему штату. Звучит как дефолтные задания для мультиплеера, ничего сверхъестественного, что-то взломать, что-то подорвать, что-то зачистить, это мы видим почти в каждом обновлении. Но, соответственно, Чарли Рид — это новый персонаж и по совместительству наш напарник и компаньон, который будет постоянно названивать и напоминать о себе. При поддержке Чарли Рида вы превратите свой Авенджер в настоящий летучий штаб, получив доступ к командному терминалу и дополнительным оружейным модификациям. Помимо этого, вам откроются новые способы обогащения. Можно будет возить контрабанду по земле, а также, подловив момент, устраивать налеты на движущиеся цели, перевозящие наличность и ценные грузы. Грубо говоря, Avenger в этом обновлении станет чуть ли не самой важной покупкой. Если раньше это был летающий ПКП с возможностью выполнять какие-то мини-миссии, тюнинговать тачки и оружие, то теперь это нечто большее, полноценный летучий штаб для вашей команды наемников, благодаря которому, плюс ко всему, можно будет дополнительно зарабатывать деньги. Обновление также включает в себя ряд улучшений для Авенджера и Ангара, в частности, возможность модифицировать Авенджер в Ангаре, а также хранить и вызывать Авенджер даже в отсутствии Ангара или базы. Это действительно полезно, особенно в рамках этого апдейта. Вам не придется покупать базу или Ангар, тратить на это несколько миллионов, чтобы купить Авенджер. Без понятия, где он будет храниться, видимо, просто в меню взаимодействия. В этом апдейте вас ждут новые случайные события, новый пистолет-пулемет, идеально подходящий для стрельбы за рулем, ежедневные испытания на время и многое другое. Случайные события — это круто, разбавляют однотипный геймплей, поэтому чем их больше, тем, соответственно, лучше. Новая ППшка тоже хорошо, хотя сколько бы их ни выходило, лично я постоянно пользуюсь старой доброй УЗИшкой. Ну и естественно, куда же без изменений, о которых просили игроки. Позвонив в Morse Mutual, вы сможете починить все уничтоженные транспортные средства за один раз. Наконец-то! Если раньше можно было починить весь транспорт в отдельно каждом гараже, то теперь это можно будет сделать во всех гаражах сразу одной единственной кнопкой. В меню настроек будет добавлена дополнительная возможность управления бегом. Это скорее для консольщиков по желанию. Если вы не хотите спамить кнопкой крестик для быстрого бега, можно будет просто зажать крестик. Лично меня это никогда не беспокоило, но, видимо, кому-то действительно неудобно постоянно клацать кнопку бега. Теперь вы сможете давать описание своим гаражам, чтобы было проще найти нужный транспорт. Как по мне, мой концепт выглядел поинтереснее. Было бы круто, если бы просто элементарно появлялось изображение каждой вашей машины из списка гаража. Но Rockstar пошли немного по другому пути, тоже неплохо, по
Посмотрим, будет ли удобно на деле. На Willer Theodora и Classic Broadway можно будет выполнять задания таксиста, если выбрана раскраска в стиле такси. А окей, думаю, кто-то хотел потаксовать на этих тачках, начиная с 13 июня у вас появится эта возможность. В редакторе дел появятся новые объекты, а также возможность задавать погодные условия, в том числе долгожданный снег. Ну и давайте быстренько пробежимся по скриншотам. Здесь мы видим новый истребитель, это точно не Гидра и не Лейзер, скорее всего что-то на основе истребителя F-35 из реальной жизни. Выглядит здорово, наверняка будет настоящий имбой. Здесь из интересного заметил вот этот самолет, такого в игре я не припомню, похож на Tecnam P2012 из реальной жизни. Кстати, самолет Beagle из GTA San Andreas выглядит один в один точно так же. Далее вот на этом скриншоте обратите внимание на Avenger. Появились огромные ракетные пусковые установки. Соответственно, делаем вывод, что Avenger получит новый тюнинг. Переходим дальше. Новый наземный транспорт, основанный скорее всего на Mitsubishi Pajero Evolution. Двухдверный японский внедорожник. Выглядит очень круто. Rockstar, на удивление, даже не заколхозили его тюнингом, как они любят это делать чуть ли не на каждом своем официальном скриншоте. Кроме этого, можно заметить ту самую новую ППшку, которой, по словам Rockstar, будет очень удобно пользоваться за рулем. Кто шарит за пушки, напишите в комментариях, что это вообще за пукалка, похоже на Steyr TMP, но я честно хз. Ну и последний интересный скриншот — электрический Dodge Charger Daytona SRT. В реальной жизни Muscle Car еще даже не появился в продаже, но зато совсем скоро появится в GTA Online. Кстати, если обратить внимание, скорее всего для этой тачки будет доступен тюнинг от Imani, бронеплиты, дистанционное управление, генератор помех и так далее. Ну и как бы на этом все. Обновление выйдет на абсолютно все платформы, скорее всего будет являться последним DLC для PlayStation 4 и Xbox One. Лично меня не зацепило описание от Rockstar, апдейт не выглядит каким-то сверхкрупным и интересным, но поживем увидим, до 13 июня осталось буквально чуть-чуть. С каждым днем будет появляться все больше интересной официальной инфы, поэтому следите за новостями и самое главное, прямо сейчас подпишитесь на канал. Мне тут, кстати, прикиньте, недавно сообщили, что Никитос и Серега до сих пор не подписаны. Столько лет знакомы, а чуваки как будто не свои. Честно, я даже как-то немного расстроился. Надеюсь, пацаны придут в чувство и оформят подписку. Ну а я с вами не прощаюсь, ведь мы в интернете, а это значит совсем скоро увидимся.